Сегодня мы с вами смотрим один из вариантов сооружения камина, как резервного отопителя в доме, на основе каминной топки, которая замечательна уже тем, что обеспечивает долгое горение дров в ней, и тем самым сравнима с печью, которая греет дом, а не выпускает все тепло в трубу. Мне понравилось решение литья обрамления топки с соответствующим армированием и последующей обкладкой плитами из керамогранита. Получилось солидное рабочее и оригинальное сооружение, обеспечивающее не только резервное отопление в доме, но и прочие сопутствующие камину возможности. Вот такая вот получается топочка. Здравствуйте, с вами канал Бытовые технологии и я, Влад, автор канала, поклонник новаторских идей в быту. Сюжеты взяты из практики, они оригинальны и неповторимы и могут быть возобновлены только на свой страх и риск. Никакой ответственности авторы сюжетов не несут.